золотая осень. Осень, сказочный чертог, всем открытый для обзора, просеки лесных дорог, заглядевшихся в озера. Как на выставке картин, залы, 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 вязов, ясеней, осин, в позолоте небывалой. Липы обруч золотой, как венец на новобрачной, лик березы под фатой, подвенечной и прозрачной, погребенная земля, под листвой, в канавах, ямах, в желтых кленах флигеля, словно в золоченых рамах, где деревья в сентябре на заре стоят попарно, и загад на их коре, оставляя след янтарный, где нельзя ступить во враг, чтоб не стало всем известно, так бушует, что ни шаг под ногами не издревесный, где звучит в конце аллей эхо у крутого спуска, и зари вишневый клей застывает в виде сгустка. Осень, древний уголок старых книг, одежд, оружия, где сокровищ-каталог перелистывает стужа.